А начнем с главного события этой недели. Да, правительство России опубликовало антикризисный план почти из 60 пунктов. Во-первых, затраты бюджета снизят на 10%. Это обещают сделать за счет более эффективного использования бюджетных средств. Деньгами помогут банковской системе, сельскому хозяйству и регионам. Пенсионерам добавят пенсию, а бизнесменам обещают снизить налоги. Так кому и сколько отведено в плане правительства и какие первые шаги уже сделаны в Красноярском крае? Об этом в нашем сюжете. Для того, чтобы экономика страны работала стабильно, в плане правительства заложено более 2 триллионов 300 миллиардов рублей поддержки. Учтены не только бизнес и банковский сектор, но и социальные программы. Так, с 1 февраля пенсии поднимутся почти на 11,5%. 52 миллиарда направят на помощь безработным. Готовится программа поддержки ипотечных заемщиков, оказавшихся в трудной ситуации. А мамам разрешат обналичить 20 тысяч рублей из материнского капитала. Весомая часть плана касается поддержки малого и среднего бизнеса. Снижение налогов может стать хорошим подспорьем предпринимателям. Предложенные меры, ну, по крайней мере, то, что опубликовано сегодня, позволяют говорить, что как максимальная для вновь образованных э, малых э, предприятий там, двухлетние налоговые каникулы, что, безусловно, хорошо. Для тех, кто уже работает, возможность, ну, правда, по усмотрению региональных властей, в нашем случае губернатора и ЗАГС собрания, возможность понизить существующие э, ставки оплаты на упрощенной налоговой системе, причем понизить довольно существенно. Если говорить о малом предпринимательстве, то там э, предусмотрены льготы по налогообложению для малого и среднего бизнеса. В частности, для вновь открываемых индивидуальных предпринимателей предполагается нулевая ставка по налогу от прибыли. И это, естественно, дает возможность те денежные средства, которые существуют в обороте, дополнительно вкладывать их в производство и в свой бизнес. Это безусловный плюс. Поможет правительство России и региональным бюджетом на это выделить 160 миллиардов. Плюс 50 миллиардов рублей пойдут на поддержку сельского хозяйства. Но этой помощью предстоит еще эффективно воспользоваться. Поэтому в Красноярском крае по распоряжению губернатора уже готовят свою программу. И первые шаги уже сделаны. На этой неделе депутаты и правительство как раз и обсуждали помощь сельскому хозяйству региона. По тому году мы получили общей поддержки миллиард, шестьсот 670 миллионов. Пока лимиты, которые мы получили в декабре месяце на 2015 год, составляют 600, по-моему, где-то 640 по -моему, миллионов рублей с федерального бюджета. Я понимаю, сейчас формируется новое направление Господдержки. Я думаю, что лимиты выделенные из федерации они будут не менее 14 года, это точно. Я в этом уверен. Главное, говорят краевые аграрии это разобраться с кредитами. Деньги крайне нужны, но после поднятия ключевой ставки Центробанком проценты выросли почти в два раза. Если раньше крестьяне кредитовались под 14 годовых, то теперь им предлагают 25, а то и 30. Плюс подняли проценты по уже взятым займам. Платежи выросли, перекредитоваться практически невозможно. Ну да, нам дружно. Э -э, наш банк на 3 процента поднял процентную ставку с 1 февраля и в принципе мне их с точки зрения их бизнеса мне их я их понимаю и мы в принципе это переживем ну а вот зная вообще ситуацию в сельском хозяйстве, не понаслышке, я хочу сказать, что даже эти 3% это уже будет для многих непосильная ножа. А это в свою очередь влияет на цены. Поэтому одним из основных пунктов краевой поддержки стала компенсация части процентов по кредитам, при том с учетом уже новых ставок. Вообще все эксперты отмечают одно. Главное для реализации планов правительства получить доступ к денежным ресурсам. Поэтому большие средства направлены в банковскую сферу. На капитализацию банковской системы направляется практически триллион рублей. Это дает возможность кредитования отраслей экономики. Тем более на встрече с правительством президент дал конкретное поручение по жесточайшему контролю за использованием этих средств. Это даст возможность отраслям экономики, а в крае как раз... Достаточно серьезно представлены силы, так экономики, получать кредиты, которые будут контролироваться в том числе и со стороны государства. Кстати, по словам члена Совета Федерации от Красноярского края Валерия Семенова, Красноярский край может смело рассчитывать на поддержку по всем пунктам антикризисного плана правительства.